Всем привет! Завершили еще один небольшой объектик. Получается, у нас была одна большая комната и отдельный балкон. Совместили с комнатой балкон, разделили. Заднее помещение сделали и сделали отдельную спальню. Полностью делалась шумоизоляция потолка, шумоизоляция стен, шумоизоляция пола. Утеплялся полностью балкон, все разбиралось, все по новой утеплялось. Полностью на балконе также делалась шумоизоляция, устанавливались новый пакет от компании Рихау, стеклопакет, установка межкомнатной двери, делалось комплексно. Также разводилась электрика, разводилась сантехника в плане отопления. Устанавливались новые радиаторы, также разводка, делались скрытые батареи у нас на балконе. Совмещали, оформили межквартальную зону, мастер постарался, сделал столешницу. С гипсокартона, да? Да. С гипсокартона каркас был собранный и нанесена декоративная штукатурка караед. Потом наведена цветовая гамма в виде пилястрового образца и покрыта лаком хамелеон. Также сделано было обрамление декоративной штукатуркой. Стены под покраску делались, спальная зона делались такие приятные тона. Большая комната, можно сказать, зальная часть делалась светлая, обширно светлая. Балкон сделался тональность светло-голубого цвета, приятно, все хорошо. На пол укладывался ламинат, теплого пола здесь на полу нету, так как пол теплый, шумоизолированный и теплый пол сам по себе. И застелен ламинат, полностью по периметру перекрывалось. Установлено освещение, люстры, светильники. Кстати, светильники, которые были, их установили, они здесь вписываются в гамму. Смотрите дальше фотоотчет, небольшой видеопрезентацию данного объекта. Ребята справились быстро, сделали быстро. Здесь, в принципе, никаких грязных работ не проводилось в плане штукатурки, стяжки. Все делались фальш-стены из гипсокартона. И шумоизоляция укладывалась также на пол. Укладывалась шумоизоляция и теплоизоляция. Кому интересно, подписывайтесь, будет интересно. Спасибо.